Меня зовут Маша Сдобникова, и это программа «Ветер перемен». Иногда, чтобы круто изменить свою жизнь, достаточно взять в руки фотоаппарат. Для нашей героини он верный друг и помощник. С его помощью она не только преображает окружающий мир, но и помогает людям поверить в себя. Вообще это началось неожиданно, для меня даже. Я сидела в ВКонтакте еще в далеком, уже сейчас получается, в далеком 2007, наверное, году, просматривала фотографии. Мне понравились работы Леши Гайдина, я увидела у него заметку, что он ищет ассистента. А как раз было лето, как бы студенческая пора, думаю, почему бы не поработать? Так и началось. Началось сначала с того, что с ассистентом с ним работала, летний сезон отработала, потом поняла, что мне это тоже интересно, мне подарили на день рождения фотоаппарат, и все, собственно, я с ним теперь не расстаюсь, мой верный друг и товарищ, скажем так. С Ирой мы знакомы со школы еще тогда, когда мы учились, мы уже знали, что Ира очень позитивная девочка, творческая натура. Потом в какой-то момент она переехала в город Петрозаводск, вышла замуж, родила ребеночка. Потом же сложилось так, что ей пришлось вернуться обратно в Сегежу. И здесь она занялась, так сказать, сольной карьерой фотографа. Мне больше интересно снимать людей. Мне нравятся живые эмоции, мне нравится, особенно, с одной стороны, мне очень нравится снимать детей, потому что у них эмоции настоящие и неподдельные. Мне очень нравится снимать беременных женщин, да, потому что это самый такой чудесный период в жизни любой женщины. Еще, конечно, мне нравится снимать красивых девушек и мужчин. Мужчины, конечно, реже соглашаются, это безусловно, потому что многие считают, что это женское, как бы, как-то, слово-то, прерогатива, да? До нее я никогда в жизни не фотографировалась, только на нашей цифровой фотоаппаратике. Ну, как она появилась, все, теперь меня не остановить. Теперь мне постоянно нужен фотосет. Настя — это человек-катастрофа, потому что с ней начинаешь что-то придумывать, и она начинает сразу же: да, я хочу, да, это здорово. Проходит час, нет, я так не буду фотографироваться. Когда мы работаем над образами, Ира пытается мне раскрыть вообще полностью, как бы показать все, но я иногда смущаюсь, где-то есть моменты. И поэтому мы с ней всегда проговариваем, прорабатываем, что я одену, какой макияж у меня будет, какая прическа. Мы можем пересмотреть 10 картинок, и каждый будет говорить, вот будет так именно, потом мы передумаем, у нас уже другая прическа, через 2 дня у нас уже третья. В итоге мы выбираем самую лучшую, останавливаемся, и выходит, кстати, здорово. Что мне в ней очень нравится, что она может быть любой, она может играть роли, но все равно это для нее близко. Мы как бы никогда не будем снимать то, что ей там не подходит там абсолютно, да. Я даже не знаю, чтобы ей не подошло. Ну, когда мы фотографируемся, мне вообще все нравится, я получаю от нее заряд позитива. Мы постоянно смеемся, мы постоянно там шутим, как-то кривляемся, улыбаемся, и каждый раз это что-то новое и интересное приходит. Мне нравится с ней работать. Она интересный человек, очень здоровский. Когда муж увидел, он вообще смотрит на фотографии, которые делает Ира, мои фотографии, которые делает Ира, он всегда говорит: я знал, что ты у меня лучше. Только позитивные эмоции, ему все нравится. Я не могу сказать, что фотография — это моя жизнь, да, потому что помимо фотографии это, скажем так, любимая работа. Именно любимая работа, которая доставляет удовольствие, которая приносит моральное удовлетворение. Работа, на которой я могу устроить себе выходной посреди недели просто потому что мне его захотелось. Работа, с которой я могу уделять время своей семье, своему сыну. Работа, от которой я просто получаю удовольствие огромное. Ира работает на протяжении 5 лет, с 2007 года, и у нее, получается, сейчас будет маленький юбилейчик ее на профессиональной деятельности. Впереди у нее напряженный рабочий график, декабрь.
И я решила ей доставить немножечко удовольствия, сделать для нее подарок, устроить ей небольшой выходной. И обратилась к вам, чтобы порадовать ее. Добрый день. Здравствуйте. Ты готова к переменам? Готова. Тогда мы приглашаем тебя в салон красоты Юнона. Все мы, наверное, прекрасно знаем, что креативное – это не значит что-то такое сумасшедшее. Креативное – это творчество, созидательное, то есть что-то мастер придумал на свое усмотрение. Я вот, например, люблю работать не просто там что-то где-то копировать, а что-то свое придумать. Светлана Тимошенко, мастер-парикмахер салона красоты Юнона. Что действительно человек выглядел индивидуально, а не как там, допустим, взять с интернета прическу какую-то и что-то там с ней делать. Тем более нужно, конечно, учитывать и тип волос, и рост волос, в каком состоянии волосы. Больше всего, конечно, под это надо подстраиваться. Ну, тут будут кудри, но они не будут стандартными кудрями, то есть они будут в хаотичном порядке, разбросаны по голове. Как у нас хотела Ирина, убраны с лица. А мы по традиции отправимся в магазин цветов, чтобы выбрать нашей героине букет. Здравствуйте. Здравствуйте. Мне нужен букет для моей подруги, я хочу ее поздравить. Сегодня я предложу вам букет из лилий. Татьяна Васильева, директор магазина «Флорисант». Вот они такие у нас красивые, белые, пушистые. Из них получается красивый круглый букет. Анастасия Гайдаш, визажист-стилист салона красоты Юнона.
Или это еще не все? Мы тебя приглашаем в кафе-бар Деймар. Да, кушай. О, Ира, это ты. You would not believe your eyes if 10 million fireflies lit up the world as I fell asleep. 'Cause they fill the open air and leave teardrops everywhere. You'd think me rude, but I would just stand and stare. I'd like to make myself believe that planet Earth turns slowly. It's hard to say that I'd rather stay awake when I'm asleep, 'cause everything is never as it seems. Ну, на будущее у меня есть в задумках несколько проектов, в том числе и творческие проекты, и проект совместно с Никой Плюс, это конкурс красоты сигежский. Мне это интересно, потому что я далеко не первый год уже занимаюсь организацией этих конкурсов. Раньше занималась это Петрозаводский конкурс «Мисс студенчества», а теперь хочу сделать его и в Сигеже. Во время проведения конкурса мы планируем проводить различные акции, типа помощи детским домам, возможно, донорскую какую-то акцию по сдаче крови, помощь животным и так далее. Конкурс мы планируем начать проведение конкурса зимой, в феврале. Это будут кастинги, отборы девушек. А в апреле уже непосредственно пройдет сам конкурс красиво на сцене Дома культуры, где будет финальное шоу. Я думаю, у нас получится сделать именно шоу.